Ви дивитеся парламентський телеканал Рада. Це проект, власний погляд. і Ми будемо говорити, яким же буде сьоме скликання Верховної Ради України з нашим гостем політологом Дмитром Видріним. Вітаю вас, пане Вітаю. Дмитре. Отже, вже. Зараз фактично можна давати якісь прогнози, тому що вже ще до самих виборів опозиція говорила про об'єднання деяке, також комуністи з партії регіонів обговорювали свою співпрацю. На ваш погляд, як буде формуватися співпраця саме у парламенті в цьому скликані? Ну, я б почав не трохи немножко з не цього. от е, як вам і запихався. Е, я щелкав телеканали других. стран, других каналов. И удивился, как в Украине мало уделяется внимания тому, что происходит в окружающем мире. Сегодня штаты испытывают, пожалуй, самую глобальную катастрофу, по крайней мере, за последние сто лет. Впервые Нью-Йорк и Вашингтон оказались в зоне бедствия, а на наших новостных блоках практически этого нет. Хотя уже гибнут люди, погибла часть экономики. Кстати, погибла часть экономики в штатах больше, чем весь бюджет годовой Украины совокупные. И наши выборы в очередной раз показали, что мы такой небольшой, уютный, может быть, для кого-то, по крайней мере, для политиков мирок, который стал самодостаточным и стал немножко из изоляционистским. Мы перестали замечать беды чужих, перестали замечать проблемы чужих, поэтому я бы начал с того, что вы высказал соболезнования тем людям, которые погибли в Штатах, там много моих друзей, коллег, политологов, писателей. Я думаю, что нам э, надо, безусловно, следить за внутриполитической жизнью, но не забывать, что мы частица, маленькая крупица громадного мира. И то, каким будет наш парламент, в том числе зависит от того, какая будет мировая экономика, какие будут геополитические пассиансы, расклады. Поэтому да, давайте внимательно следить за... Uh -huh. Да, тем более, что США тоже да. предвыборная кампания. И, тем более, что это наложилось на очень... президентскую избирательную кампанию. И, кстати, это может неожиданно сдетонировать. Поэтому надо помнить, что мы часть громадного мира. И стараться это не забывать. Ну а в взагали, каким чином а, выборы в США могут вплынуть на Украину? Ну, это сейчас уже посмотрим. Осталось всего ничего до выборов. Ясно, что с демократами у нас одни отношения. В Штатах с республиканцами... Я думаю, что теперь повысились шансы республиканцев. Любая оппозиция очень много набирает всегда голосов на критике, а власть, особенно в период чрезвычайных ситуаций, всегда есть за что критиковать. Кого-то не спасли, что-то не подвезли, поэтому этот ураган может стать не только ураганом физическим, он может стать и предвестником политического урагана. Если придет другая политическая сила, для Украины будет достаточно сложно, потому что утрачены связи с... Обычно украинская власть всегда строит отношения с властью в других странах, но почти никогда не строит отношения с оппозицией в других странах. И в этом отличие украинского политикума, украинской власти, вот все другие страны, ну, крупные цивилизованные страны, они распределяют свое внимание в равной степени в геополитике и по отношению к власти, и по отношению к оппозиции. А мы вот так, извиняюсь за молодежный термин, тупо работаем только. С властью сопредельных или дальних, и тем более могучих стран. А теперь, если победят другие люди, придут республиканские силы, придется практически с нуля отстраивать многие отношения. Хотя когда-то они, кстати, были хорошие, я сам имел в республиканской партии в Конгрессе, в Сенате много хороших знакомых. Теперь придется восстанавливать эти связи, может быть, помогать немножко нашей неуклюжей власти. А что касается выборов, вы знаете, я уже столько написал по этому поводу столько говорил, у меня столько на моем сайте, там я извиняюсь за рекламу, выдринком я даже назову, и там у меня висит громадная такая простыня. еще озвучит из ну, ну Вот я просто назову заглавие этой простыни на 20 страниц. Она называется она еще до сих пор висит на первой страничке моего сайта. Следующий парламент будет не седьмого созыва, а 6С созыва. Я на вашей Почему передаче так? Да, любил приводить аналогии с телефонами нового поколения. Так вот, помните, когда все ожидали пятого айфона, появился 4S. Ну, давайте а, мы будем Ну, Не будет, да. А у ну, ну, нас в парламенте... Все, все ожидали чего-то принципиально нового, mm -hmm. а оказалось э, практически тоже старое, только с нек некоторыми добавленными ну, все функциями. Все-таки 225 мажоритарных вот Это уже новая функция, которая будет распределена, даже не распределена, распылена среди старых функций. Парламент э, в первый месяц будет похож... Вы, наверное, делали когда-то в школе физический опыт, и мы, мы точно делали кусок бумаги и металлической стружки. Вроде стружка хаотична, а потом подносит вниз магнит, и стружка вдруг выстраивается мистически вдоль каких-то силовых полей. Кто а, будет этим магнитом? Это финансово-промышленные группы. Те группы, которые финансировали практически все партии, которые шли на выборы, и те группы, которые рассматривали политику как место для инвестиций. Кто-то удачно инвестировал, кто-то неудачно, кто-то прогорел со своей инвестицией. Но факт остается фактом, что под э, листом бумаги, э, помните песню знаменитой Макаревича «Хозяина не видно», а у нас хозяина видно или хозяева видны. Они это те силовые поля, которые сейчас уже... Mm -hmm подходят под этот лист но, парламентский, сейчас будет распределение по этим силам. Ну, вы знаете, в новом парламенте не будет этих не марионеток, то есть кто не будет танцевать, зачем? Ну, знаете, в политике нет ни марионеток. Политик по определению марионетка, только с, с разным люфтом свободы. Политик всегда представляет не свои интересы, личные интересы. Хотя и свои личные на каком-то этапе он начинает даже больше представлять, чем другие. Но, в принципе, он встроен в какие-то... Группы влияния, в конце концов, он представляет избирателей, которые тоже являются либо работодателями, либо наемными работниками. Поэтому он всегда встроен в какую-то конфигурацию, таким или иным образом. Просто есть люди, у которых люфт свободы больше, и в рамках этого люфта он может позволить и более смелые высказывания в силу своего характера, или более умные высказывания, потому что он умный, более дальновидные высказывания, потому что он обладает интуицией, прогностическим даром. Но все будут встроены, абсолютно все. Ну, от э, спікер Володимир Литвин сказав, що після виборів варто організувати роботу так, аби не було сутичок в парламенті. Всі працювали організовано, але э, ну, дивлячись на передвиборчу кампанію, взагалі не віриться, що все буде спокійно. Тим більше э, різні абсолютно за поглядами партії будуть збиратися. Свобода ж так само всі наводять приклади партії <плат> регіонів з комуністами. Наприклад, наскільки можна буде злагоджено працювати і домовитись? Ну я думаю, вже можна. Говорить э, почти экс-спикер. Э, ну, правда, это чем, не, меняет, на, буду, не меняет наше уважение угу. к э, этим людям. Э, я думаю, что новый парламент будет, э, почему С. Э, он будет парламентом э, коротких решений и э, коротких движений. Э, я не думаю, что в новом парламенте будет сохраняться старая громоздкая конструкция, где есть э, постоянное большинство, неуклюжее, тяжеловесные, которые постоянно нужно поддерживать вот, в каком-то ареале его обитания. И будет постоянное меньшинство немножко истеричная, но более резкая, более подвижная. Я думаю, что в парламент э, нынешнего созыва будет отличаться тем, что у него будет и ситуативное большинство, и ситуативное меньшинство. По тем или иным поводам будет собираться большое количество в большинстве для голосования там, бюджета, того же спикера. И по тем или иным поводам будет собираться вместе меньшинство. А так все будут жить по своим разрозненным квартирам, социальным, национальным квартирам, личным квартирам. І я думаю, що собиратися в місті будуть все реже-режі. Будуть переглядати склад комітетів. І от наскільки я знаю, то, наприклад, комітет зі свободи слова там не передбачено, що повинні входити обов'язково опозиція. Є закони, а є традиції. Тому український парламент 6 С чи сьомого САЗИ не будемо заморачуватися. Все равно он, он, он уже наработал определенное количество традиций, не только законов. По этим традициям, негласным традициям, но часто негласные вещи работают лучше, чем гласные законы. Все-таки комитет по свободе слова должен возглавлять оппозиционер. И, как правило, оппозиционер, который сам владеет словом. То есть это должен быть либо человек с писательским даром, либо с экспертным даром, который хорошо выражает свои мысли. В этом парламенте будет довольно много людей, хорошо говорящих, знающих вкус слова. Кстати... Вот я с удивлением некоторым и с интересом, почему с удивлением, я всегда удивляюсь, когда подтверждаются некоторые мои гипотезы концепции. Это всегда удивительно. Так вот, я говорил, что Киев, при всей его сложности, интересен тем, что здесь всегда была более-менее высокая цена слова. И в Киеве гречкой сложно побить слово. И то, что Киев стал для ну, вот, политиков Украины эпицентром провала интереса власти. Это уже очевидно, потому что в Киеве везде, где сражалась гречка, торговые сети и слово везде победило слово. Вот, может, на чуть... киян больше а легче вплынуть просто? Ну не знаю, речь. может быть, ки Лежного киевляне киян. избалованы информацией, большое количество каналов, громадное количество людей, которые там появляются на разных площадках, поэтому, там, ну казалось бы, там великая сеть фуршет Баленко проиграл, казалось бы, эпицентр. Вот эпицентр стал эпицентром провала. У Гереги были и деньги, и админресурсы, но Акошев, не, говори, а, и не умела говорить и, и смыслов не было. А бессмыслица с гречкой всегда проигрывает смысл, даже неверным смыслом, mm -hmm. но проигрывает. Но если эти смыслы красиво упакованы в красивые слова. Ну, секрет, что сейчас уже началась и, и э, предвыборчая президентская кампания, так само. Ну, это, и, мне кажется, скорее ритуальный. Вот есть такой ритуал, когда заканчиваются одни выборы, все поздравляют с итогами этих выборов и, и, и поздравляют с началом следующих выборов. Король умер, да здравствует король. Хотя на самом деле до президентской кампании еще и далековато. И старт ее будет, неформальный старт, когда начнут собираться между собой группы влияния и будут выяснять отношения, на кого на эти выборы стоит ставить. Пока еще эти группы влияния еще не собирались, пока не кто-то в эйфории от победы, кто-то в прострации от оглушительного поражения, пока они еще Нову конфігурацію не не проговорюють ну звичайно, хоча ви сказали, що Україна дещо ізольована, можливо, від світу, так К а, може десь навіть важко на нас вплинути. Хоча от Ізраїль вже висловлює своє незадоволення, тим, що пройшла партія Свобода до парламенту, наскільки Україні варто і наскільки буде. наш уряд реаговать вообще на такие заявы на потому что мы до выборов тоже звертали, че не звертали внимание на Евросоюз, так само. Ну, я много раз говорил, и мы с этого начали, что мы часть общей вселенной человеческой, поэтому мы с уважением должны относиться к любому мнению, если она аргументирована. Если какая-то страна делает нам упрек, то, наверное, надо посмотреть, в чем суть этого упрека. Я не думаю, что Израиль сделал. Я нигде не читал, что Израиль сделал там какой-то протест по поводу свободы. Он сделал э, протест по поводу выска высказываний отдельных людей свободы и то, что израильские коллеги говорят, что вот, у вас есть люди в политической силе, которые высказывают антисемитские идеи. Это их право и действительно они должны, может быть, подсказывать тем людям, которым кажется, что если ты говоришь в Украине, это не слышно в Израиле, а слышно везде. Мы живем в информационную эпоху, поэтому надо быть очень, если ты уже политик. Очень акуратним в своїх висказуваннях зная, що это высказывание будет мгновенно розстережена по всьому миру. і я б не хотів, щоб в Україні некоторые люди считались расистами, фашистами, антисемитами. Я думаю, это не украшает нашу страну. Хто на ваш погляд може стати цим людиною, яка добре буде говорити, ну так символічно, спікером, так би мовити, тому що тягіпкою тягне бок, нібито заявляли вже, але я думаю, що є кілька людей, які ще про це мовчать. Не высловливает свои Ну Спикер это очень сложная работа, не только политическая, психологическая. Спикер это некий э, председатель совета мудрецов, скажем так, это человек, у которого должен быть э, в идеале высокий личный авторитет, высокая личная образованность, высокая личная эрудиция. И, кстати говоря, об этом мало кто вспоминает, очень высокое знание регламента парламента, точнее Верховной Рады. А вот когда я был депутатом, я убедился, что из моих коллег... Регламент, может быть, из 100 человек, если один читал, то это, это хорошо. А если из 400, если один знает, не только читал, знает, то это очень хорошо. Поэтому я думаю, что конкуренции не будет большой между теми людьми, которые обладают этими качествами. Авторитет, умение говорить. уміню убеждать, уміню успокаивать і знання безумовне абсолютне знання регламенту Верховної Ради. Ну крім того, політики теж окремо мають ще свої ознаки, ви просто писали, говорили, а у нас всі відповідають, ті хто йдуть зараз до парламенту нові, і який відсоток можливо додасться дійсно а високого класу депутатів? Є закон Зеніта Паркінсона, цей закон говорить, що в жодвом колективі в ділі розбирається приблизно 10%, в тому ділі, яким займається колектив. Я думаю, что парламент подходит под закон Паркинсона. Если 10% у нас есть политиков, которые понимают, что такое политика, это, это, уже хорошо. Ну, я вам дякую, что вы пришли, что разъяснили. Спасибо. Будем стежить и ну, до а, нагадаю, гостем студии был политолог Дмитро Видрин. Залишайтеся с нами, адже мы делаем политику зрозуміло.